потому что мы бандиты, и мы котиков ненавидим, потому что они шипят на бандитов. Поэтому мы тебя посадили, потому что ты котик. Выпустите меня, выпустите. Я вам ничего не делал. Выпустите, выпустите. Ты никогда не выйдешь. Да выпусти меня, выпусти. Так хватит выбираться, пытаться. Тебе бесполезно выбираться. Еще как полезно. Блин, как забыл. Ха-ха, ты никогда не выйдешь из этой тюрьмы. Да выпусти меня, выпусти. Я тебе такого шапалаха дал, Я тебе вот такого шапалаха дал. Да я тебя сейчас как ударю, кровать возьму и шапалаха об дверь. А так что, я сразу не мог сделать. Чё? Выбрал. Шапалаха тебе дать? Не-не-не. Машину дай. Да машину дал. Я поехал.